Сколько длится ремонт в трехкомнатной квартире? Демонтаж – 1 неделя. Возведение перегородок – 1 неделя. Штукатурные работы – 2 недели. Стяжка пола – 1 неделя. Электромонтажные работы – 4 недели. Сантехника – 2 недели. Плиточные работы – 4 недели. Малярные работы – 4 недели. Натяжной потолок – 1 неделя. Напольные покрытия – 2 недели. Двери – 3 дня. Технологический перерыв на высыхание – 1 месяц. Доставка отделочных материалов до 1 месяца. Ремонт в трехкомнатной квартире занимает 5-8 месяцев.